укладывается брусчатка по улице Мауленова. Укладывается брусчатка. Вот она, идут работы. Но, как говорится, никакие разрушения не могут остановить дикое желание сделать хорошо для населения. При этом тут же они разрушили стоянку для автомобилей, можете убедиться. Вот здесь была стоянка, вот к ней подъезд, через который они ездили. Вот. Следы тракторов прямо через бордюр. Вот он, бордюр. Здесь они его распанахали. Вот их материал до сих пор здесь стоит. Это брусчатка. Можем посмотреть. Вот она. Вот, упаковочка еще осталась. Работы еще ведутся. Вот, пожалуйста. После дождя, когда грунт был мягкий, тракторами здесь напрочь туда-сюда съездили и разрушили все здесь. Вот они здесь. Вот, пожалуйста. Кто будет исправлять после них?